сегодня я буду делать ремикс на один из любимых треков в моем сете, и это Скриптонит и T-Fest 1 и 2. Я как будто ничего не понял, но... Буду делать ремикс в стиле электропанк. Pocket Club, люблю вас. Теперь вгружаем это все в FL Studio и разделяем на стемпсы. Нам нужна основная мелодия, выбираем кусочек и суем его в гранулятор. Сверху накидываем еще портал, можно накидывать драмку. Да, и надо сделать немножечко грязный звук, поэтому накинем сатурацию на голос. Здесь у нас будет яма, и хочу добавить лапс с живыми инструментами. Ну и главное в нашем дропе это что? Правильно, бас. Но одного баса нам мало, поэтому добавляем еще баса. Ну и слушаем, что получается. Я как будто ничего не понял, но я знал. Ты как будто не хотела, я тебя забрал. Ты выглядишь как стеника, и я вот залипал. Я играл с канала на канал, я всегда тебя. Я подумал, нужен еще второй дроп. Полную версию ищи в моем телеграм-канале в закрепленном комментарии.